Всем доброго вечера. Гости разъехались, отвез их. Уехали домой и сразу в избе стала такая тишина. Как-то даже уже не то чтобы скучно, немножко непривычно. Шум, балаган, лимитед этот все. Шум, гам. А теперь, как в старые добрые времена, опять один. Ну, вернее, с вами. Сварил покушать 3 пакетика рисовой каши и утиный плов, в общем. Консервы суток и туда 3 пакетика. Перемешал и получилась вот такая вот вкусняшка. Это мне хватит и поужинать, и хватит и позавтракать завтра. Еще, наверное, с собой в лес возьму. Так, ну что, ужинаем по маленькой. И завтра уже со свежими силами идем рыбачить. Немножко порезать. Рыбы, как видите, не наловили мы нифига. Опять. Ну, по идее, первая рыбалка у нас была пустая, потом поймал. Сейчас пустая. Завтра, по идее, должен поймать. На улице теплеет, пошел снег, ветер. Посмотрим, что такая погода нам принесет. Вот. Сколько уже? 8 градусов уже, 8,7. Так, будьте здоровы. Вкусняшка получилась обалденная. Вот просто готовишь утку в мультиварке, один вкус. А делаешь консервы, вообще непонятный вкус такой. Ну, необъяснимый, в общем. Даже уткой не пахнет, получается что-то... Ну, как объяснить? Я знаю, что это утиная консерва. Но если бы это не сделал не я, а угостили бы, я не угадал бы. Так. Ну, а если мы остались одни, давайте, наверное, почитаем приветы. И будем ложиться спать. Сегодня встанем, ляжем пораньше. Завтра встанем, надеюсь, тоже пораньше. И попробуем с рассветом. Если проснусь, если высплюсь, то с рассветом пойдем. Так. Угу. Поехали. Так, передаю привет Сергею из Белгорода. Но он мой земляк, Троицко-Печорская. Сергей Владимирович П. И хочу поблагодарить за материальную поддержку. Пришел перевод. Огромное спасибо. Плетеный человек. Гена, привет. Как представитель диванного сообщества могу заявить, что процесс перед, вовремя, после рыбалки, поздравлялки, разговоры о важном создают контент. А рыбу, что я ее не видел, что ли? Думаю, мысль понятна. Смотрим. Вот видите, это к тому, что многие пишут, кто еще недавно на канале, а что тут интересного, сидит, болтает в избушке, все. Многим это нравится, так что язык без костей, будем болтать. Не долго, немного, но немножко поболтать можно. Также передаем привет Тимуру. Тимир, привет. И так, привет Владимиру Перхурову. Смотрю твои ролики, спасибо, можешь передать привет мне, Арьянмар, всем браконьерам. Я работал там рыбинспектором. Пусть не расслабляются, но это было давно.
в 80-х, 90-х годах. Должны помнить, кто-то с хорошей стороны, а кто-то с плохой. Уголовного дела ни у кого не было, все на свободе. Всем удачи и тебе хорошей рыбалки. Так что привет нерьяномарским рыбинспекторам и нерьянмарским браконьерам. Так, коллегов Павел смотрит пару лет, а осенью узнал, что мой напарник, твой одноклассник, просил передать тебе привет от Саши Бага. Сашу Багу помню, это мой одноклассник. 9-10 класс, 2 года в интернате учились вместе. Алмаз, привет, Геннадий, отдельно Иван Григорьевичу привет, на следующей рыбалке вместе ждем. Рыбалка уже была, вы этот ролик, 6 частей ролика уже посмотрели к этому моменту уже. Ну а сейчас вы, наверное, как раз смотрите, завтра вроде бы выйдет первая часть. Ну, как бы то ни было, сейчас это уже март месяц, наверное, и пора уже поздравлять, наверное, с наступающим Международным женским днем. 8 марта скоро уже будет. Привет, Гена. Вот ты растряс жирок после санатория. По мне в фильме все должно быть... Владимир Лизиков это пишет. Должно быть все. Общение с людьми, природой, быт, рыбалка и дорога. Мне не наливай по полрюмки, наливай полную. Я одну выпью и все. Я услышал. Вон полная рюмочка налита. Себе, с вашего позволения, тоже. Я половинку. Если я сейчас выпью полную, я, наверное, упаду. С устатку-то, блин. Устал, надо отдохнуть. Компания это, конечно, хорошо, но немножко устаешь от всего. И от рыбацкого тоже. Ладненько, будем здоровы. Всему надо как бы меру, сдать меру, и все будет нормально. Будем здоровы. Одна банка варенья кончилась уже. Летом собираю малину. И не надо никаких соков, лимонадов. 2-3 ложки варенья на баночку, на кружку. И получается обалденный морс. Ароматный малиновый морс. Мне нравится. В этом году ягоды не собирал, наверное, только ленивый. Ягода была вся. По чуть-чуть собрали все. Черники маловато. Ну, даже варенье сварили. Банок 7, наверное. Так, ну что, почитаем или на завтра оставим? Давай еще одну страницу прочтем. Привет Эдику Шаталину. Диалог в избушке гораздо интереснее, чем прямой эфир дома на диване. Если интересно, тогда будем диалог или монолог. Скорее всего, это монолог получается. Диалог, когда общаешься с вами. А так я мысленно общаюсь, а только не слышу вашего голоса, ваших вопросов. Так, Роман Мигунов передает привет всей Архангельской области и ни хвоста, ни чешуи желает мне. Завтра посмотрим, как это у нас работает. Валентина Винникова. Отчаянные мужики, хочется даже сказать отмороженные в хорошем смысле слова. Берегите себя. Вот. Ну и так, давайте. Все, наверное, хватит на сегодня. Немножко почитали. Вот, остальное оставим на завтра. Завтра у нас в планах, наверное, порыбачим, еще останемся на одну ночевку. И, наверное, потом тоже будем уезжать, потому что надо съездить в город Ухта. В Ухту надо поехать. Приехали, наверное, должны уже приехать новые сани для мототолкача. Не серые, ураган не отправил
черные сани на этот раз. Как они, не знаю, просил, чтобы они просверлили отверстие под руль. Ну, они сказали, что лучше просверлишь сами, поставишь эту рамку. Вот. Надо будет получить, просверлить, и будем кататься уже на новом толкаче. Толкач этот я, получается, сам по своей глупости, лени, можно так даже сказать, сам испортил. Потому что 2 лета оно у меня было на солнце. Даже в сарае не соизволил убрать. И на солнце ультрафиолетовые лучи свойства пластика, получается, изменили. И он стал крошиться. Раньше он деревья валил, пофиг было, все, ничего не крошилось нормально. А так 2 лета прошло, и как вы сами видели, то обсучок пробил, потом днище уже сделал, перед раскрошился. В общем, поменяем саночки на толкаче. И не знаю, получится ли еще сюда приехать. Ну, так и так придется приехать еще, потому что я не взял прицепное. И это будет, наверное, уже март месяц. И, наверное, будем выезжать. Будут у нас рыбалки скоро уже возле нашей родной деревни. Там порыбачим, но это позже. А так, есть в планах порыбачить на реке Печора, попробовать. Тоже можно поймать осьяга, хариуса, если найти. Там немножко другая рыбалка, конечно. Но, возможно, поставим палаточку нашего Алтая и будем в палатке сидеть и ловить рыбу в комфортных условиях. Вот, ну что, покушаю я, наверное. Не буду вас отвлекать. Время у нас раннее, детское, но покушаем и раньше ляжем спать, наверное. Вот. Все, на сегодня все. Всем спасибо за внимание. Всем пока. До новых встреч на канале Коммербак. Она будет уже завтра. Бурвой. Всем доброго утра. Как мы видим, на улице теплеет. Минус 6,7 уже градусов, минус 7 градусов. Время без 25. В общем, такой расклад. Легли-то мы вчера рано. Поужинали, лег спать. В первом часу где-то проснулся. Изба начала остывать. Угли были еще, 2 полежки там трели, но уже печка была не горячая и стало прохладненько. В общем, проснулся, разобрался с печкой, сделал комфортную температуру, но все, уже я практически выспался и уснуть не могу. Крутился. В общем, решил даром времени не терять. И получается, вот не зря взял свой ноутбук, перекинул информацию, перекинул файлы все на ноутбук, снятый материал с камер. И где-то, наверное, в течение, вот получается, 3 с лишним часов смонтировал первую часть нашей вот этой рыбалки, получается. Первая часть готова. Все, в общем, завтракаем. Время без 25. На улице ветрище, потеплело, но очень сильный ветер. И как мы видим, еще сплошная темень. Пока еще темно. Сейчас покушаем. Как бы не получилось так, что покушали, температура 40 комфортная, и как бы опять не уснуть. Ну, сами уснем, ладно, что. Выйдем чуть позже, 9-10 тогда утра. Сильно не заморачиваюсь, у меня расписания нету. Как хочу, так и живу. Через силу себя насиловать точно не буду. Хочу поспать, буду спать. Но режим немножко сбился сейчас с этими. Ну ничего, все будет хорошо. В общем, пока завтракаем, а там видно будет. Отформатируется вот этот ролик готовый уже. Домой потом приеду. Останется только мне, получается, залить в интернет на канал свой. Как-то вот так начинается новый день. Будет день, будет пища, будет рыбалка, значит. Уже скоро. Ну что, вот и наступило утро. Рассвело. Не полностью, но уже видно время 6:39. В общем, 6:30 уже можно выходить, в принципе, на речку, уже видно.
Валялся, думал, уснул. Так и не уснул. Встал, еще попил чаю, позавтракал. Как мы слышим, ураган уже заведенный. Все, выключаем наш титанат до вечера. Сколько там? 76% еще у нас осталось. 76%. Это мы, считай, зарядили уже и камеры, и ноутбук поработали. Все, погнали. Так, рукавицы на всякий случай тоже прихватить. В принципе, тепло, но думаю, хуже не будет. Я их толком не одеваю. Так, все. Взяли с собой покушать. Электробур, обычный бур, лыжи, пешню. Удочки есть, опарыши взяли, ствол взяли. Все необходимое взяли. Выезжаем. Закинул одну чурку в печку. Сколько прогорит, столько прогорит. Остальное протопим по приезду. Едем вниз по течению. Попробуем немножко половить на тех пробуренных лунках, которые в морозы рыба не ловилась. Что-то не верится, что там рыбы нету. Ну а если успеем, то с разведкой на новые места, не обуренные. Погнали. Будем по менее крутому спуску, потому что мы сегодня с санями, чтобы ничего не потерять. Дорога накатанная. Как-то надо будет еще с пилой проехать здесь, дрова привезти. То, что оставалось, когда пилил. Так бы вот надо прямо, конечно, дорогу сделать туда, пробить, но это уже на следующий год так попробуем. Или хотя бы здесь вот менее пологий спуск вроде бы. Тут слишком круто. А дрова вот они прямо здесь лежат. Вон, как бы здесь вот остановиться, если вон лежачая береза, вот запилила нас свежая, с корнем вырвала. И рядом сушина. Минуя этот бурелом, там вот дорогу сделать правее немножко, и будет все хорошо. Это я сейчас не по снегу, это сейчас я по деревьям еду, считай. Вон где-то там вот сделать дорогу, выбрать где-то меньше. И прямо вот так будет нормально. Ничего. По этой можно покататься. Так. Все на месте. Вроде бы, да. Вроде бы ничего не потеряли. Сушинка лежит тоже тоненькая, вот
Можно пильнуть ее. Норка бегала, что ли? Ну, здравствуй, речка. Мы вернулись. Погнали. О, норка. Вот она, норка. Вон. Видали, да? Вон норка. Спряталась в снег. Вот она здесь бежала, снег нырнула и спряталась. Вот она, вот, я ее вижу даже. Тут, скорее всего, промоина. Вот она тут нырнула, она здесь в снегу. Че, посмотрим, если не провалюсь. Сейчас я шугану ее, здесь она. Вот она здесь. Вот она здесь должна быть. Вон, смотрите. Сейчас она выпрыгнет. Спряталась куда-то конкретно. Блин, боюсь, здесь можно провалиться, наверное. Где-то под снегом она тут. Вот она, вон. Вон дырка. А ладно, бог с ним. Вот у нее нора там. Вон нора. Вижу, вон нора. И туда идет под берег. Ладно. Просто я думал, в снегу она в норку, оказывается, ушла. Так, ну что, попробуем, что у нас с дорогой получилось. В прошлый раз здесь пропилили, сделали дорогу. И вон, тут дрова тоже остались. Ну, спокойно, без особого напряга уже можно ехать. А там вот у нас сплошной завал на реке и открытые перекаты. Ну просто здесь получается срезаем участок реки. Когда пробьешь дорогу, кажется легко и просто все. А когда пробиваешь по пухляку, приятного мало. Там пильнуть надо, тут убрать. Такая вот дорожка у нас получилась. В идеале было бы, конечно, срубить вот эти все кусты. Каждый год они будут все толще и толще, но ладно, пока проезжаем. Вот так вот. Тут пешком не пройдешь, а на урагане едем. Вот и речка, еще один раз.
Не обловлено остался верхний участок тут небольшой, но хай его знает. Прошлый год там не ловилось. Выпал снег, возможно, будет вода на льду. Выдавит воду. Ну, вроде пока сухо. Вон опять следы норки. Может быть, она самая и бегала везде. Ладно, погнали. Сейчас здесь попробую пробурить, если старые лунки сильно не замерзли. Мы бурили 130-м буром. Сейчас соточкой посмотрю. Потому что, ну, никак не верится, чтобы здесь рыбы не было. Здесь она всегда была раньше. Так что сейчас посмотрим, насколько замерзла. Если лед толстый, новые лунки не будем, поедем дальше. Если так себе, то буранемся, пожалуй. Так. Ну, минус 30-то. Не, нормально. Так что проверим сейчас. Проверим луночки. С десяток лунок. Если что-то поклюет, далеко ехать не будем. Так, начинаю вот с таких вот снастей. Верхняя синька как была, она так и есть. Вот эта нимфочка. А нижнюю, помните, желтый большой банан был. У Пашки Осколкова мормышка. Она оборвалась у меня где-то здесь, кстати, зацеп. Вон палка. Как бы по новой не зацепиться. И поменял на мормышку чуть помягче. Она поленьше. Ой, поменьше, полегче весом. Будет, наверное, сносить немножко, но и шугу будет хуже пробивать. Ну, проверим, как сегодня что покажет у нас. Долго задерживаться не будем. Если поклевок не будет, поедем дальше. Если мороз не клевало, сейчас никого не поймаем, значит, здесь точно рыбы нет в этом месте, получается. Ну, сразу удара не последовало. Ага, вот он зацеп. Блин, надо было закопать эту лунку к чертовой матери. Видать, коряга там. Одну мормышку мы там уже оставили. Это, смотри, поклевок нет. Так что получается, что на этом участке рыбы нет. Долго не сидим, буквально полминуты, минуту максимум на каждую лунку. Я так думаю, если в радиусе 1,5 метра рыба была, она бы уже увидела и ударила. Харюс, когда активный, бьет сразу. Ладно. Не получилось у нас резко начать так рыбалку. Начать-то мы начали. Резко поймать не получилось. Так что следующее включение будет только когда что-нибудь доклюнет. Пока выключаемся. Ну вот и крайняя лунка, первое место. То, что мы оббурили. Вон лунок 20, весь поворот с плесом. Ни одной поклевки не видел. Что первый раз в мороз рыбачили, что сейчас. Это получается что? Что здесь рыбы нет. Так что не будем больше терять здесь времени. Ноги в руки, едем дальше. Пару старых мест еще остановлюсь. Если ни одной поклевки не увидим,
прямым ходом до того места, до куда мы добурились в прошлый раз. Или где-то, может быть, в промежутках, где не обурено. Будем искать. Где-то он все равно должен быть. Надо, главное, его найти. Новое место. Первая лунка. Вот такой Васечек. Иди гуляй. В прошлый раз Витек вроде бы здесь одного или двоих, не помню, уже поймал жиганцов. Одного вроде бы. И пару Васьков, не помню, уже отпустили. Вот они, наверное, клюют, которые не это. Но запах рыбы я уже сегодня почувствовал. Все. Первая лунка, первая поклевка. Отпустили. И все. Может, надо было в другую лунку отпустить. Не знаю, это работает, не работает. Но, как правило, многие говорят, что в эту лунку не надо отпускать, надо в другую. Но, опять же, когда стая стоит и ловится, мне кажется, пофиг, кто что-то отпустил, не отпустил. Фигня все это, мне кажется, не работает. Ладно, потом, если что, сюда еще вернемся. Сколько у нас здесь? 6 лунок. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 лунок. Ветер поливает. Шум стоит аж, блин. Вроде бы и не холодно, а продувает все равно. Ну все. Одну поклевку видели. Тех Васьков, наверное, которые отпустили, они здесь плавают. Но крупной рыбы здесь нет. Получается. Так что здесь долго задерживаться не будем. Вот там еще не обурено, вот этот поворот. Ребята тогда тут пришли до меня, дошли и поехали дальше. Сам поворот не обурили. Сейчас, наверное, возьму электробур. Луночек 10, наверное, бабахну. И проверим еще там. Еще один Васечек. Отдай. Да. Походу тут этот детский сад и остался, которого мы тогда выпустили. О, еще поклевка была. Вот я же говорю, не, о, это чуть лучше, этого берем. Этот уже хорошенький энцикадан. Взял на мормышку. Ну вот, начало есть. Так, сразу кидаем, не поправляя. Может быть, здесь тайка плывет. В принципе, если есть хариус и у него есть аппетит, то опарыша поправляй, не поправляй. Вот. Так, это у нас Васек, опять же. Не зачет. Но чуть-чуть крупнее того Васька. Юноша, подросток. Третий жиган уже на третьей лунке. Ну все, этот нашумел. Оболтус. Все, ладно. Сейчас можно будет поправить. Не поправить, а добавлю по свежему опаршу. По красненькому. Опарши что-то у нас еле живые, блин. Какие-то водянистые стали. Прихватило, что ли, морозом в прошлый раз. Так, ну что у нас? Начало есть. Продолжение, надеюсь, будет. Еще Василий.
в лунке стоит. Ну ладно, пусть пока стоит, пусть пока не шугает, может быть еще что-то возьмет. Вот, еще поклевка была. Царство Васьков. Спортивная рыбалка у нас сегодня. Все? Всех расшугали? Или это один? Да не, они все разные, чуть больше, чуть меньше. Но сегодня веселее, чем морозы. Если есть, то активность. Бам-бам. Все. Были бы они еще покрупнее. Вообще красота. Оп, еще поклевка была. Давай, давай, давай. Кто-то еще подошел. Ну, походу, тоже Василий. Укололся, тем более, походу. Так, ну чё, Васьки порадовали, запах пустили. Один более-менее пойман. Поехали, побурим. Побурим или подурим. Поворотик этот обурим, лунок 10-15 сейчас шандарахнем, погреемся. Ну, чё, вперед. Пошла. Красота. О, 130-м буром я еще на этой реке не рыбачил. Зато уже со свистом пролетит любой, хоть килограммовик, хоть 1,5. Самый большой у меня кило 300 был хариус на этой реке. Так вот он в притирку в соточку пролез. 130-ю пролезет легкую, я думаю. И несмотря на то, что нож уже зазубринами, как бы до дна пару раз доходило. Пару раз на дерево. Немножко нож покоцанный. Но идет как по маслу. Приходится даже удерживать его, чтобы он не нырнул. Не то, что не давлю, а как бы наоборот приподнимаю. Как-то вот так. Красота, конечно. Ну, немножко тяжеловатый, чем шуруповерт, допустим, но я так думаю, емкость этого аккумулятора зато хватит на дольше, чем у шурика. Это еще, считай, 130-й. Поменять шнек, вообще красота будет. Ну, как-то вот так вот сейчас пробурим и будем пробовать. Он специально посчитал 17 лунок. 17 лунок пробурил и только начал как бы потеть. Если бы я бурил ручным электробуром, я бы на третьей, на второй, на максимум на третьей лунке был бы, ну, также бы устал. Так что получается 5 раз бурить быстрее и, ну, как сказать, энергосбережение
сберегающие. Получается, 5 раз меньше устаешь. Вспотел, да, сейчас вот даже расстегнусь. Но только на 17-й лунке, считай-то. Докуда вы хотел пробурить, я пробурил. И сейчас пройдем по луночкам, посмотрим. Здесь как бы ямка небольшая. Там поворотик с узкого места на расширение. Чисто теоретически здесь хариус должен быть. Ну, год на год не приходится. Иногда бывало, что ловили. Иногда даже здесь ёршики попадались. Как бы на ямке, на тиховоде. Посмотрим. Новые лунки. Как бы новое место. В прошлый раз мы это проскочили. Ребята пешком притопали. Я думал, будут буриться. Они это место оставили. Я приехал сюда на яму. Ну, на ямку, а вот на это широкое место. Думал, пойдем друг другу навстречу, но не пришли, и мы поехали дальше. Так это место и осталось необловленным. Сейчас посмотрим. Прогадали мы в прошлый раз или не прогадали. Долго не сижу над каждой лункой. Быстро проходим. Да, нет. И на обратном пути также еще. Я так думаю, лучше закинуть 2 раза удочку, чем трясти долго на одном месте. Кто как. Кто сидит долго на одной лунке, дожидается прихода хариуса. Он рано или поздно все равно придет, проплывет мимо. Я как-то больше в поиске. Да, устаешь больше, но если хариус не активный и мало двигается, то больше шансов поймать. Ну, походу, не сегодня. Ладно, выключаемся пока до первой поклевки. Да, что-то я такой рыбалки уже засыпать начал. Вон осталось сколько? 3, 4, 5 лунок непроверенных. Но ни одной поклевки не видел. Ой, бляха. Он прошел новые лунки. В прошлый раз здесь тоже не пробовали. Ни одной поклевочки. Хочется, конечно, посмотреть камеру, чтобы уже убедиться в этом. Но мне кажется, ничего нового я там не увижу. Не может быть, чтобы рыба была и не ловилась. Нет, такой может быть, конечно, бывает. Ну, судя по тому, что как там Васькей дергали, получается, что есть, оно ловится. И глубины разные, есть и поглубже, и поменьше, и плюс вот, ну, ловили раньше мы здесь неплохо рыбу. И тут тишина. Я уже сижу, вроде долго не засиживаюсь над этой лункой. Начал засыпать, клевать уже начал. Че? С часа не сплю уже, считай. Рано проснулся. Немножко не хватило температуры. Часика 2, наверное. Начал остывать, и все уже. Это не дома. Нет. И еще раз нет. Кто-то писал мне, что у меня никудышные снасти. Типа леска 0,18 толстая. Нужно там что-то типа не меньше 0,08 там или 0,1. Я скажу вам, пусть лучше вот так вот засыпать залонкой, и рыба не ловится, чем... Я даже 0,14 не ставлю, потому что можно, конечно, вытащить, если она свеженькая, не уставшая, аккуратненько. Там, если повезет, ты вытащишь. Можно даже килограммовую вытащить. Но, как показывает практика, даже 700-800 граммовые харюза могут порвать эту леску к чертовой матери. И 0,16, даже и 0,18 порвут, если она уставшая или на узле, где крепится нимфа или мормышка. Хариус, если начнет сопротивляться, она очень сильная рыба, особенно на мели, когда она и в сотку. 130 это может быть получше пролезет. Так что
Пусть лучше уж будет 0,18 хотя бы. Если она ловится, то и пофиги на что, хоть на веревку будет ловиться и на пустую мормышку. А если не ловится, то ты хоть что ставь, что вешай, а она, если не хочет, то не хочет. Все, вот осталось 2 луночки. Проверяем. Идем обратно, берем камеру Калипсо и проверим, смотрим. Если нет, то уже поедем до того места, где мы в прошлый раз остановились, докуда мы доехали. Там Витек вечером тогда уж поймал пару штук. Проверим там. Пробурим еще, возможно, пару лунок и поедем дальше. Нет, поклевок нет. Так, ну вот, подошли к нижним лункам. И сейчас мы будем смотреть, что у нас там подо льдом. Включаем. А подо льдом у нас вот такой красивый плесик, камушки. И ни одной рыбки. Ни одной твари по паре. Где вот рыба? А рыбы нет. Так, там вот, наверное, вот эта коряга у меня. Не надо только падать на меня, блин. Блин, прямо над головой висит вот эта херня, блин. И трещит уже. Ладно, уйдем от греха подальше. Нету, места хорошие, места красивые. Но почему-то рыбы нет. Даже Васьков не видать, что мы отпустили. Так что здесь делать нечего, надо ехать. Ну уж, если начали, давайте по-быстрому глянем. По лункам покидаю. В общем, вы сами видите, места хорошие, места харюзовые, но хариуса здесь нет. Так что не будем тратить время, выключаем. А сами так просто без записи понаблюдаем. Если что-то увидим, сделаем включение. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Печалька. Печалька, печалька. Блин. 2 часа тишины. 3 места обурил. Долгожданная поклевка нормального хариуса, и нимфа зацепилась об лед. Сход. Раз зацепилась, я тяну, хариус еще вниз потянул. И второй раз зацепилась и с концами. Так. Где наш отцеп? Бляха. В общем, нету рыбы. Обуриваю пока еще старые места, но мне кажется, зря я это делаю, надо ехать на новые. Все, вот такой вот у меня отцеп. Вот так вот мы отцепляем. Вот так вот раз. Легко и просто. Вот она, да.
Ах ты. А он у меня еще и мормышку крючок сломал, вон. Я говорю, нормальный хариус был. Вон, слабый крючок получается. Отломился крючок. Вот те раз. Говорю, вес такой хороший был. Нимфа зацепилась, блядь, он еще раз дернул. И все. И потом уже с концами. Печалька. Ладно, попробуем. Сейчас попробуем. Попробуем на нимфу. Может, возьмет второй раз. Когда постоянно ловится хорошо, то ничего страшного. Эти сходы как бы нормально. Когда ничего нету, долгожданная поклевка нормального хариуса хорошего и обидный сход. Все, надо менять удочку или перевязываться. Перевязаться в избе, наверное, успеем. Придется поменять мормышку. Крючок отломался на мормышке. Так что как-то вот так. Ну, хоть клюнуло и то. Обнадежило, что хоть вон еще одна лунка есть. Сколько тут на этом месте. Вот я лунок 15 обурил. Теперь будем пробовать, что. Надо попытаться найти его. Поймать. Может, возьмет еще. Так. Вот такая снасть. Муравей с белыми крылышками. И обыкновенно банан. Когда-то он был золотого цвета, сейчас окислился. Такого темного цвета стал. Ну, попробуем. Он тоже вот, видать, течение здесь. И об лед цепляется. Вторая нимфа. Так, дно нашли. Если здесь тайка, то, возможно, поклевки будут. Если это был один, он уже хрен его знает где, наверное. Я так думаю, вниз пошел по течению. Обычно после схода идут вниз, как правило. Видать, один и был. И того не получилось у нас поймать. Ладненько. Сейчас будем обратно идти по лункам. Как пришли, так и пойдем. Поклевка обнадежила. В камеру смотреть даже не буду. Смысла нет. Только время теряем. Ладно. Подождем твою маму. Ох, лучше бы он не клюнул, этот чертов хариус, блин. Пока я его искал, он пробурил. И там туда еще за поворот, короче, весь плес обурил, поворот. Дальше идет тут мель. Лунок 40-50, наверное, даже. Пробурил вон туда все. Ни одной поклевки больше не видел. Вообще ни одной. Ни Васька, никого вообще. Даже мертвый кивок, блин. Если бы тот не клюнул, я бы давно уже отсюда уехал. Теперь, пока его искал, больше часа потерял, наверное, точно. Конечно, больше, блин. Часа полтора, не меньше, блин. Телефона сегодня не взял, я даже времени не знаю сколько. Полдень точно уже есть, наверное. Ветер продолжает дуть, вон в деревья аж пока не падает, но уже на грани. Не знаю, в какую сторону он дует. Оп, это что? Это что? Это что? Оп, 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 оп. Ну тебе повесился. Вообще активности нету. Я его даже забагрил, получается, он снизу. Вон, теперь понятно все с вами. Мало того, что нету его, он еще и неактивный сегодня. Оп. Опа, второй сразу. Вот этот уже взял.
Так, не теряя ни минуты, кидаем. Да ладно, Янцкадан. Ну, то они уже подошли откуда-то. Вот и пойми, вот сколько вот, часа полтора не было ни одной поклевки. Тут бац-бац, сразу двое, один за одним. Последняя лунка, ну предпоследняя, вот последняя там, ледобур стоит. Я уже все, хотел идти к урагану. Тут хлоп-хлоп, два хорюска вытащил. Что это такое вот, а? Оп. Опа, третий. Этот на нимфу взял. Янцкадан. Хоть что-то сдвинулось с мертвой точки. Получается, его нету. Где есть, он получается, берет. Херовенько, но берет же, получается. Нехотя, но. Вот и пойми потом. Он сколько прошел. Неужели его на таком участке не было вообще? Получается так. Ходит небольшими стайками, видать. Главное попасть на него. Попадешь, поймаешь, не попадешь, можешь вообще пустой уйти. Ну, хоть от 0 ушел, и то хорошо. Там один, и здесь трое. 4 штучки уже. 4 штуки, и все. И это все. Ну и на том спасибо. Вообще, Господи помилуй. Еще поклевка была. Оп, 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 оп. Забагрил, что ли? Ага. И забагрил и сюда, и туда. 4-й. 4-й Янцкадан. Минуты 3, наверное. Трёс мормышкой. Подошел, ударил. Получается, кто есть, он берет. Ну, подождем еще немножко. Может, еще кто-нибудь подойдет. Раз пошла такая пьянка. Нашел все-таки я их. За полдня, блин. Небольшую кучку. Старые лунки. В морозы здесь тоже ловили. Витек вроде бы одного здесь поймал, и все. Тоже, кстати, здесь где-то, или на этой лунке, или на следующей там. Перешел на самую нижнюю лунку здесь, вот соседнюю, там вот 4 поймал. Здесь намного мельче уже все. Начинается здесь перекат. И видел одну поклевку. Еле робкую, еле какую, но это была поклевка. Скорее всего, осек или малек какой-то. Не хотят сегодня тоже кушать. Не хотят ни в какую.